Включение Кшиштов Кинорежиссер, сценарист и продюсер Кшиштов с нами на телефон по телефону из из Варшавы. Кшиштов, здравствуйте, вы нас слышите? Здравствуйте, я слышу прекрасно и прослушиваюсь. Кому? И знаете, что меня обрадовало? Мы так часто говорим, что в истории не можем найти одной правды. А я слышу, я вижу с немцами мы в течение Яков имели разные конфликты, но сейчас мы учимся истории таким образом, как и немцы, и где-то дошли. Я слышал украинскую версию наших взаимоотношений с Польшей, и я практически такой же самый урок получил в польской школе. Но не когда я учился давно тому, а сейчас мы так это видим. И видим нашу вину поляков, и то, что не было, не было республики трех народов, потому что русины не получили прав. И что между войнами польское правительство не дало всех полных прав украинцам и часто преследовало их культуру. Это мы все учимся в школе. Меня кажется чем-то очень важным и очень трогательным письмо, которое украинские интеллектуалы и украинская церковь, греко-католическая и автокатолическая, обратились к полякам по поводу памяти воинской резни. И вы знаете, что поляки, в том числе три наших бывших э, президентов, ответили в таком же самом духе. Мы должны правду узнать, но простить. Не забыть, а простить. А вины были по двух сторонах, можно определить, в каком моменте, вина, в какой, в стороне было больше вины. Но это не так важно, знаете, кровь не имеет ценности. Смерть одного человека, это уже смерть. Как бы космическая катастрофа. Но не знаю, насколько в Украине известно, что два дня тому назад в течение встречи НАТО ваш украинский президент Порошенко положил цветы под памятником жертв во воинской казни. Это был очень для нас значительный жест. А то, что сегодня наш парламент решит это большинство, потому что Меньшинство в парламенте сразу было против вообще этой, этого движения. Но что они там решут, это я уже тоже не знаю. Думаю, что это не момент для того. Хотя правды мы должны искать вместе.